Первыми национальными оперой «Ниргун-Ботур», балетом «Полевой цветок» Жиркова-Летинского 1947 года Якутия могла бы только гордиться и далее развивать свой молодой музыкальный театр-студию, музыкальное искусство, о которых Жирков впервые сообщает в Казани в своем докладе на совещании композиторов автономных республик. Но, к сожалению, ни ему, ни музыкальному театру, театру-студии не удалось даже закрепить с таким трудом завоеванный результат. Абсурдно, но тогда руководство Якутии находит признаки формализма в песенном творчестве и музыке Марка Жиркова, тормозящие дальнейшее развитие якутской музыкальной культуры. Обвинялся и автор либретто оперы Сооруна Малон в мрачной мистике, в отсутствии активных действий Туяр-Мыко и тем более Ниргуна, как пассивного исполнителя воли потусторонних духов и так далее. И вот приказом Управления по делам искусств ЯССР от 15 марта 1948 года Якутский музыкальный театр-студия переживает большое сокращение и затем ликвидируется. Распускается с таким невероятным трудом сформированная Жирковым труппа. Только часть артистов переводится в состав вновь реорганизованного Якутского музыкально-драматического театра. В мае 1948 еще удается выпустить премьеру балета «Бахчисарайский фонтан» Асафьева и концерты со сценами из таких опер, как «Евгений Онегин», «Русалка», из балета «Спящая красавица», с участием выпускников и студентов музыкального театра-студии. Несмотря на обращение высшей инстанции, единственное, что удается сделать Жиркову, это спасти обучающихся студийцев. С осени 1948 они переводятся и прикрепляются к художественному училищу. Благодаря этому отвоеванному Жирковым компромиссу обучение его кадров продолжилось, а позднее музыкальное отделение выделится в самостоятельное музыкальное училище. С наступлением нового 1949-го музыкальная труппа музыкально-драматического театра дополнительно сокращается и окончательно погружается в глубокий и долгий кризис. Ни оперные, ни балетные спектакли уже не могут показываться. Вокалистам и балетным артистам остаются одни концерты и круглогодичные гастроли и летом, и зимой. Трудно представить, как пережил композитор ликвидацию, уничтожение дела всей жизни, сокрушившее здоровье могучего человека. А Марк Николаевич и правда отличался богатырским сложением и здоровьем. Может быть, поэтому и выдерживал огромную гигантскую нагрузку, да еще все эти идеологические дилетантские диктаты, контроли, политические репрессии, тяжелые годы войны. Марк Николаевич успеет сделать еще многое, но уже вне стен театра, а в Институте языка и культуры, как первый музыковед, фольклорист, ученый. Он ненадолго переживет свое детище, музыкальный театр-студию. Всего 2 года и 1 месяц. Весной 17 апреля 1951 года республика, якутский народ понесет невосполнимую утрату. Но могучие корни его поверженного древа, вопреки всему, исподволь будут прорастать и встретят уже без него не один раз свой звездный час. Многогранное творчество и деятельность Жиркова являются фундаментом якутского профессионального музыкального искусства и оперно-балетного театра. И сегодня мы во всем видим плоды его самоотверженного труда, творческого подвига первого якутского композитора Марка Николаевича Жиркова. Бесспорно,
Художественная ценность первой и единственной оперы Аланхо «Нюргунботур», этого эталонного образца уникального жанра, составляет золотой фонд национальной классики, духовного наследия и достояния культуры народа Саха. Опера «Нюргунботур» проходит через всю историю музыкального театра, через все поколения артистов, все главные исторические вехи и события культуры и жизни республики. Трижды, впервые в 1957, затем в 2007 и 2022 годах, именно Нюргун представлял искусство и культуру республики на прославленных сценах в Москве. В контексте современности творчество Жиркова продолжает давать повод для научных музыковедческих исследований. Да и еще не все его произведения мы услышали. Вот только через 76 лет, в апреле 2022 года, мы увидели сценическое воплощение второй его оперы, написанной Светинским «Сыгы Кырнастыр», которую впервые осуществили земляки-композиторы бельчане. Ожидается выход полного собрания сочинений в 10 томах, работа над которыми еще продолжается, значит, впереди еще не одни и не одно открытие. Кроме того, наследие композитора, плодами которого мы пользуемся сегодня ежечасно, это живая, подвижная духовная субстанция, и она четко обозначает круг насущных проблем, которые требуют, наконец, кардинального решения. Во-первых, в процессе работы над первым изданием в 3 книгах «Государственный театр оперы и балета» имени Сивцева-Суруна Малона мы, авторы, пришли к окончательному выводу, что с деятельностью Жиркова связана актуальная на сегодня проблема официального установления исходной точки летоисчисления истории театра оперы и балета, которая на сегодня стала еще острее, чем когда-либо. Отмечая лишь отдельные вехи и различные статусы театра, мы сами искусственно укорачиваем его историю. Все же, руководствуясь принципами структурной последовательности, функциональной системности, а главное – результативности и достаточно самостоятельной деятельности учреждения музыкального искусства, точки исходного летоисчисления истории оперно-балетного театра Якутии отвечает постановление Совнаркома СССР номер 790 от 17 октября 1936 года о создании национального хора при Якутском государственном национальном театре имени Аюнского по инициативе и под руководством Марка Николаевича Жиркова. И по мнению кандидата искусствоведения Нины Головневой, фактически решительный поворот в развитии профессиональной музыкальной культуры начался в Якутии именно с 1936 года. Историческая ретроспектива деятельности национального хора и других образований и музыкального театра-студии под руководством создателя Жиркова доказывает основополагающую роль жирковского периода в едином процессе эволюции музыкального театра в его разных статусах, в том числе и театра оперы и балета. Уже национальный хор вел постоянную деятельность в статусе производственной и хозяйственной единицы театра с утвержденным годовым планом. Результатом стала воспитанная Жирковым первая плеяда таких официально признанных и любимых народов-солистов. Среди них первый деятель музыкального театра, народный артист СССР и режиссер Нюргунботура Василий Местников, народный артист республики и директор театра Тарас Местников, первый хормейстер, заслуженный артист России Феврония Баишева. И как бы в дальнейшем ни назывался музыкальный коллектив, постоянно реорганизуясь и структурно расширяясь, обновляясь по мере своего профессионального роста или кризисов, а порой в зависимости от различных исторических, идеологических, общественно-политических обстоятельств тех лет, его ядро составляло один состав творческих лидеров и музыкальных кадров.
Жирков впервые выработал органичный синтез традиции Аланхо и европейской музыкальной системы в первых музыкальных драмах Туяр Мако и Джулуряр Нургунбатор. Созданные на их основе и в соавторстве с Летинским первые оперы Нургун Ботур, Цыгы Кырнастыр, балет «Полевой цветок», а также произведения инструментальной музыки являются фундаментом всего музыкально-театрального искусства республики. Благодаря творческому энтузиазму артистов первые музыкальные труппы Жиркова прошли проверку временем в самых сложных и бедственных условиях материальной базы, выдержали самые драматичные и трагические испытания своей эпохи, окончательно утвердили полюбившиеся якутскому народу оперный и балетный жанры, положили начало многим династиям музыкального театра, продолжившим развитие искусства. Основной костяк артистов национального хора проходит во главе с композитором Жирковым и режиссером Местниковым весь путь от первых музыкальных постановок 30-40-х годов до появления крупных национальных жанров оперы и балета в 1947 году и до первого звездного часа оперы Нургун Ботур на декаде искусства республики 1957 года в Москве с участием жирковских кадров. В спектакле участвовали воспитанники Жиркова Анна Егорова в партии Туяр Мако, главный хормейстер декады Феврония Баишева и многие артисты хора первого поколения и первые артисты балета. Иные из них работали в театре и в 80-е годы. Велико значение деятельности первой воспитанницы национального хора, народной артистки РСФСР Анны Егоровой, как певицы и как оперного режиссера, постановщика русской и зарубежной классики Евгений Онегин, Олега, Травиата и других, открывшие новый этап театра в 1960-е годы, который и привел к самостоятельному статусу музыкального театра в 1971 году. Почему же все это, созданное первыми музыкальными труппами с 1936 по 1971 год, не должно составлять единую историю, когда в составе различных образований шел большой репертуар национальных опер и балетов русской, советской, зарубежной классики? Уже в 1967 театр имел первого лауреата международных конкурсов в Праге и в 1971 году в Мюнхене Онегину Ильину. Балерина Евдокия Степанова выступала на больших сценах России и за рубежом. Артисты балета участвовали во всесоюзных конкурсах. Ну а если поднять старое постановление Совета министров СССР номер 434 от 1 октября 1971 года, то увидим, что пункт 4 гласит: просить Совет министров РСФСР присвоить Якутскому музыкальному театру имя первого якутского профессионального композитора, заслуженного деятеля искусств РСФСР и СССР Марка Николаевича Жиркова. Почему это не случилось еще в тот период, вопрос риторический. Но вполне аргументировано, что с тех пор эта идея витает время от времени в среде музыкальной общественности. Историческая необходимость присвоения имени Жиркова театру оперы и балета существует давно, а ныне уже наряду с именем его сподвижника Дмитрия Иконовича Сивцева-Сурунна-Малона. Талантливая, многогранная личность композитора являлась движущей силой всего процесса становления и рождения профессионального оперно-балетного национального театра и якутской музыки, формирования системы начального и среднего музыкального образования. Благодаря этому республика сегодня обладает развитой инфраструктурой профессионального музыкального образования. Примеры двойного имени театров в России есть. Почему бы не последовать и нашей республике? Все же оперный театр – это прежде всего музыка, а музыка композитора будет и далее вдохновлять творцов грядущих поколений. Патриарх народа Саха Сурун-Амалон сам признавал, что без музыки и основополагающей деятельности Жиркова республика не имела бы свой профессиональный музыкальный театр. Этот бесценный дар композитора своему народу.
Именно опера «Нюргунботур» глубоко вошла в культурное национальное самосознание, пережив вместе с народом непростую судьбу, все трудности и сложные коллизии эпохи. Именно «Нюргунботур», а не какое-либо другое произведение, всегда был в центре внимания руководства республики как символ и выразитель идентичности национальной духовной культуры народа Саха. Поэтому к опере «Аланхо» руководство республики всегда обращалось и обращается в самые знаменательные и кульминационные исторические моменты, как и в год столетия государственности республики.